दर पे सवाली लेकर आया हूँ, मोरी माँ के दर पे सवाली। दर पे सवाली लेकर आया, दर पे सवाली लेकर आया, पार करा दो माँ नैया, पार करा दो माँ। आया हूँ दरबार में तेरे, आया हूँ दरबार में तेरे, शरण में ले लो माँ नैया, पार करा दो माँ नैया, पार करा दो माँ नैया, पार करा दो माँ। ब्रह्म स्वरूपिणी निर्मल माँ तुम, ब्रह्म स्वरूपिणी निर्मल माँ तुम, कुंडलिनी की तुम हो विजेता, ब्रह्म स्वरूपिणी निर्मल माँ तुम, कुंडलिनी की तुम हो विजेता, अंधकार से दूर करा दो, अंधकार से दूर करा दो, पावन कर दो माँ नैया, पार करा दो माँ नैया, पार करा दो माँ। आदिशक्ति हो जगत की माँ, आदिशक्ति हो जगत की माँ तुम, आदिशक्ति हो जगत की माँ तुम, रिद्धि सिद्धि है तुझ में समाई, रिद्धि सिद्धि है तुझ में समाई, सुख दुख सारे
मन में मिटा दो सुख दुख सारे, मन में मिटा दो चरणों में ले लो माँ। नैया पार करा दो माँ। तुझको ध्याऊं तुझको गाऊं, तुझको ध्याऊं तुझको गाऊं, सात सुरों से तुझे रिझाऊं। तुझको ध्याऊं तुझको गाऊं, सात सुरों से तुझे रिझाऊं। यही आरज़ू दुआ बना दो, यही आरज़ू दुआ बना दो, चरणों में ले लो माँ। नैया पार करा दो माँ, नैया पार करा दो माँ। आया हूँ दरबार में तेरे, आया हूँ दरबार में तेरे, शरण में ले लो माँ। नैया पार करा दो माँ। दर पे सवाली लेकर आया, पार करा दो माँ। नैया पार करा दो माँ, नैया पार करा दो माँ। So we have to now understand what are our maryadas, how we have to live within our maryadas. And I'm sure if you really work out your Sri Ganesha, for that the best is to meditate. Put yourself on some nice turf, grass, sit on that, put your left hand with the light and right hand on the mudra, and say Atharvashish. If you can remember it by heart, it's a very good thing, otherwise you can keep the book and read it. Or say Ganesha's mantra to begin with. It's going to help you very much. It's going to help you, your eyes, it's going to, your whole thing is going to be very nice. It's going नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं भर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मासि नित्यम् मृतं वच्मि सत्यं वच्मि अवत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवधातारम् अवधातारम् अवानुचानमवशिष्यम् अवपश्चातात् अवपुरस्तात् अवोत्तरातात्
अवदक्षिणातात् अवचोर्ध्वातात् अवाधरातात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं मान्मय त्वं चिन्मय त्वम् आनन्दमय त्वं ब्रह्मय त्वं सच्चिदानन्दा द्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तः तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो निलो नमः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं गृहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं स्थितोऽसि नित्यम् त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यम् त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णु त्वं रुद्र त्वं इन्द्र त्वं अग्नि त्वं वायु त्वं सूर्य त्वं चन्द्रमा त्वं ब्रह्म भूभूर्वस्वरो गणादीन् पूर्वमुच्चार्य गणादीन् तदन्तरम् अनुस्वार परत्तरः अर्धेन्दुलसितं कारिणविद्धम् एतत्तमनुस्वरूपं गकारो पूर्वरूपम् अकारो मध्यं रूपम् अनुस्वार शान्तरूपम् बिन्दुरुत्तरूपम् नादसन्नानं संहिता सन्धि सैषा गणेशविद्या गणकऋषि नित्ये गायत्री छन्दः ॐ नेताय नमः गणपतये नमः एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात् एकदन्तं चतुरहस्तं पाशमङ्कुशधारिणं रदं च वरदं हस्तैर्दीर्घाणं मूषकध्वजं रक्तं लम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवासुतं रक्तगन्धानुलिप्ताङ्गं रक्तपुष्पैः सुपूजितं भक्तानुं कम्पिनं देवं जगत्कारणम् अच्युतम् आविर्भूतं सृष्टयादौ देह पुरुषात् परम् एवं ध्यायति यो नित्यं स योगी योगिनां वरः नमो व्रातपतये नमो गणपतये नमो प्रथमपतये नमस्तेस्तु लम्बोदराय एकदन्ताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्रीवरदमूर्तये नमो नमः साक्षात् श्रीगणेश स्वगजी श्रीनिर्मला देवी नमो नमः। Здравствуйте, дорогие садхаджа-йоги, братья и сестры! Мы приветствуем вас на берегу Онеги, в городе Петрозаводске, в Карелии. Сегодня мы с вами сбалансируемся, посмотрим Пуджи-гуру и помедитируем. Все это в преддверии Пуджи-гуру, с наступающим праздником. Риши Матаджи, давайте поднимем энергию, выровняем поле.
Откроем ладони, прикроем глаза и послушаем свои вибрации. Давайте опустим руки к земле и попросим Мать Землю нас почистить. Мать Земля, впитай все негативное, всю тяжесть дня. Мантра Адипхауми Деви. Откроем ладони. Давайте потрем ладошки. Послушаем вибрации на ладонях, над головой. 3 раза Ом. Помассируем правой рукой воротничок. Мать, пожалуйста, усиль нашу самореализацию. Укрепи нашу самореализацию. Спасибо, что ты дала нам самореализацию. Достаточно. Балансируем левый канал. Левая рука открыта, правая к земле. Вниманием пройдем по левому каналу. 3 раза Са. Мантра Махакали Бхайрава. Откроем правую руку, левую в эфир. Держим во внимании правый канал. 3 раза Хам. Мантра Махасарасвати Хануман. Выровняем руки. Внимание от основания позвоночника вверх. Ом. Внимание на первом центре. Мать, ты есть Шри Ганеша. Сделай нас чистыми, невинными, мудрыми и проницательными. Пропоем 3 раза Шри Ганеша.
Веди внимание на первый правый. Правая рука открыта, левая к земле. Мать, только ты уничтожаешь все демоническое, все негативное, все, что атакует нас изнутри и снаружи. Мантра Шри Картикея. Еще раз, Шри Картикея. Достаточно. Откроем руки. Ом. Внимание на второй центр. Правую руку на левый свадистан. Мать, только ты даешь чистые божественные знания. Мантра Нирмалавидья. Правую руку откроем, левую на правый свадистан. Мать, я ничего не делаю сам. Все делаешь ты и радуешься. Растворяешь все наши сомнения. Мантра Сарасвати Брамадева. Поднимем левую руку на печень. Мать, ты наш учитель, ты наш наставник, ты наш гуру. Ты наше внимание. Держи наше внимание на духе. Мантра Раджалакшми. Пропоем мантру Нирмал Читта. Давайте повыветриваем. Левую откроем, правой по часовой стрелочке повыветриваем, подбрасываем. И еще раз мантра Раджалакшми. Достаточно. Потрем ладошки. Внимание на левую наби. Левая открыта, правая на левом наби. Мать, я сам себе учитель и наставник, сам себе гуру. Делай меня хорошим домохозяином. Мантра Лакшми Вишну. Ой, извините, Гурхалакшми.
Я сам себе учитель, я сам себе хозяин. Перенесем руку на центральную набе. Мать, сделай меня удовлетворенной, умиротворенной личностью. Сделай меня довольным всем, что я имею. Мантра Лакшми Вишну. Во внимание ввод, ладошкой по часовой стрелочке идем по животу. Мантра Адигур Дататрея. Руку отведем немного от живота и теперь также по кругу, только на расстоянии. Слушаем внимательно вибрации. Еще раз Адигура Дататрея. Нажимайте чуть потом ладошки. Ом. Правую руку положим на левое сердце. Мать, пожалуйста, поднимись наше сердце. Открой наши сердца. Пусть Твоя чистая божественная любовь льется через наши сердца на все живое. Я есть Шива. Мантра Шива Парвати. Перенесем наше внимание на агью чакру, руку на лоб, немножко голову наклоним. Мать, пожалуйста, поднимись нашу агью чакру, расслабь нашу агью. Я всем все прощаю, себя прощаю. Прочитаем «Отче наш». Пропоем мантру Марии Иисус. Перенесем руку на заднюю агию. Мать, прости нам вольные и невольные ошибки против Тебя, против Духа Святого.
Прости всех тех, кто вольно или невольно причинял, причиняет или хочет причинить нам вред. Маха Ганеша. Немножко отхлопаем механически еще. Потрем ладошки. И левую руку на печень еще раз. Мать, поднимись и проговаривай нашей печени. Ты наше внимание. Держи наше внимание только на духе. Раджа Лакшми. Откроем ладони. Пройдем вниманием еще раз. Сердце, голова, печень. Ладони намасте. Ом. Внимание в родничок. Шри Кальки, Шри Матаджи. Внимание на центральном канале. Мантра Махалакшми Ганеши. Ом. Джай Матаджи. Сейчас Мы должны осознать, что мы теперь неотъемлемая часть этого космического сознания, Брахмы, которое создает, которое координирует, которое строит планы во всех деталях, и которое любит через свое созидание и через свое выражение. Это и есть космическое сознание. Мы не просто находимся в нем, но мы также можем им управлять. Мы можем его регулировать. Мы можем его использовать. Мы можем осуществлять его. Когда мы находимся в этом состоянии, то это значит, что мы гуру. Гуру означает, нечто более высокое,
gravity of the earth, чем gravitaция Земли, or stronger или более than сильная, the gravity чем of the earth. gravitaция Земли. What is the Что gravity такое of the гравитация Земли? earth? Superficially, Говоря поверхностно, when we see когда мы that, рассматриваем это, we understand мы it понимаем, as a thing что это вещь, that acts которая воздействует on our body на наше тело, to keep us on the чтобы ground. удержать нас на Земле. Also, there is a Также load есть of a большая big масса atmosphere атмосферы, on our head, которая давит нам на голову. of many elephants Или standing on our множество head. слонов, которые стоят у нас на Plus голове. the Mother Earth Плюс Мать-Земля has the gravity to обладает pull us гравитацией, towards herself. чтобы притягивать нас к себе. That's on the gross Это наше level. понимание We гравитации understand the на gravity. грубом уровне. And on the gross Также level на грубом also уровне we sometimes мы иногда understand понимаем the guru principle. принцип гуру. On the gross На level, грубом we think уровне мы a думаем, good guru is что that хороший person гуру — это человек, who который just просто attracts притягивает вас к себе towards himself. через притягательность тела, Bodily attraction. Or maybe или, возможно, other attractions. через другую притягательность Which are gurus. грубого уровня. And that's why Вот почему people люди always всегда идут к гуру, go to the gurus who are false, которые ложные who are и superficial. которые поверхностные. But the one who Но is тот, above the gravity кто выше of the гравитации Матери Земли, mother, the gross, the сначала на subtle, the грубом, subtle, затем на subtler тонком, and the более subtlest. тонком и самом тонком уровнях, Beyond all выше these всех этих attractions, притяжений. that is the one Это и есть is the guru. гуру. So, Таким in the образом, very gross на очень грубом way, we уровне see мы видим, that normally что people are обычно attracted люди притягиваются towards other к другим through the body element. через элемент тела. The gravity Гравитация acting действует through the body. через тело. A guru Гуру, who looks like a который cinema actor выглядит как киногерой, was very much appreciated. ценится очень сильно. They cannot see the Люди не totality of способны beauty. увидеть красоту во всей ее полноте But just one и видят aspect. только один аспект. The earlier gurus Ранние who gave гуру, us false которые gurus, приходили как ложные гуру, used to paint their faces обычно in the- разукрашивали свои in India. лица, даже в Индии. Or Или они they would go шли к специальным to special decorators оформителям, who would которые make their hair укладывали их волосы, look like Shankara's подобно jatas, джате Господа Шанкары, and eyes а глаза were painted with подводили big черным black углем wool до самых висков. and the whole body Все их was тело covered было покрыто with funny type каким-то of a нелепым powder. напылением. Or they would wear Или они носили a kashaya, кашая, a cloth одежду, that was которая окрашивалась given a color of saffron в цвет шафрана, without using без the использования saffron. шафрана. In 2 rupees Вы you могли can get. купить ее за 2 рупии. And people would И be люди attracted притягивались towards such a к такому человеку. They would carry Они могли иметь при себе an elephant, слона, to sit on an восседать на elephant, слоне, even to и чтобы сыграть add на человеческом пристрастии of the к поверхностной superficial gravity. гравитации,
and walk on the streets. Даже разъезжали на нем по улицам, и люди поклонялись им и отдавали все, что они захотят. This cannot Этим elevate невозможно никого поднять. any body attraction Притягательность любого тела can enslave you, может поработить вас. cannot give you Она не может freedom. дать вам свободы. It will give you Это лишь habits даст вам привычки for для your порабощения body вашего enslavement. тела, And а также also it will enslave сделает you вас to your рабом guru. вашего гуру. If he knows Если он знает, how to как keep поддерживать свою attractive привлекательность in various различными способами. The whole understanding Все of the понимание cosmic consciousness космического сознания can be put in может one быть выражено little в одном sentence маленьком предложении. that it cannot be Его не может attracted притянуть by the gravity гравитация of any stars, всех звезд, earth, Земли, moon, or Луны sun. или Солнца. The other Другие attractions виды one притяжения, has from the которые Mother у нас Earth есть от Матери Земли, are all например, for food, к еде, greed, жадность, lust, похоть. materialism Это самые худшие проявления at its worst. материализма. It comes from Они matter. происходят из материи. All that comes Все from это matter. происходит из материи. Once you Как start только вы начинаете getting привыкать к used to этому, it, you become a вы slave становитесь and рабом, not a guru. а не гуру. So the Таким first образом, attempt чтобы to быть be хорошим гуру for anybody любому человеку, to be a во-первых, guru необходимо is to get попытаться преодолеть over material притяжение attraction. к материальному. In a В subtler более way, тонком смысле можно увидеть, we can see что it происходит happens like это this. примерно так. A lady Какая-нибудь женщина or a или gentleman мужчина buys an ashram покупает in ашрам Sahaja. сахаджа-йоги. And the Sahaja И в этом yogis ашраме start living начинают in жить that ashram. сахаджа-йоги. The owner of that Владелец house этого дома starts worrying начинает about беспокоиться the house об этом доме and all material и всех things in материальных that house, вещах в этом доме rather than больше, the emancipation чем об освобождении of the disciples учеников or the Sahaja yogis или who are- сахаджа-йогов, которые там находятся. The whole Все attention внимание направлено is towards на the поддержание material upkeep of the материального house состояния дома, and not towards the emancipation а не на освобождение of the Sahaja yogis сахаджа-йогов, who are supposed to которые rise должны расти into the в космическом сознании. And such И a такой person, человек, if he если starts он believing начинает верить, that he is the что он гуру, or in или any даже в way, каком-то смысле even a Sahaja yogi, сахаджа-йог, he is sadly то он mistaken. глубоко ошибается. Where is your Где ваше attention внимание? is the point. Вот главный момент. If you are Если the вы гуру, where is где your ваше внимание? attention? If your Если ваше attention внимание is on the correction на исправлении and the и nourishment вскармливании of yourself самих and себя of others, и других, then you are то first тогда of вы all прежде Sahaja всего yogi. сахаджа-йог. And once И как you только rise вы поднимаетесь
above the выше gravitational гравитационной force of силы materialism, материализма, then you то could тогда be вас called можно as the Guru. назвать гуру. Anything that is Все living живое has a имеет capacity способность to rise подниматься against против the gravity гравитации up to a point до определенного уровня, that is limited. который ограничен. Like Как, we have например, seen the trees. мы видели деревья. They come Они out of the появляются mother из матери Земли and grow и upward, растут вверх up to a limited до определенного space. уровня. Every tree, Каждое дерево, every type каждая of разновидность tree has дерева its own имеет свои пределы. Cedar will Кедр be будет cedar, кедром, and rose а will роза be a будет rose. розой. Is all Все это controlled by контролируется the gravitational силой force. гравитации. But there is one thing Но есть одна вещь, which rises которая поднимается against против the gravitational силы force, гравитации, which has no и у которой limits, нет пределов. and that is your Это Guru. ваша кундалини. It cannot Она не be может controlled контролироваться by the силой gravitational гравитации force unless and до until тех пор, you want it пока to вы be не controlled. захотите, чтобы она была под контролем. Nothing can Ничто не control может it ее but контролировать, you кроме вас. and И yourself только вы сами can control можете ее it. контролировать. So, as Таким soon образом, as you become Как только вы in charge of становитесь your во главе Kundalini, своей кундалини, you have crossed это значит, one step что вы forward, сделали шаг вперед, that you have, и что you вы have преодолели overcome силу, the force that is the которая gravitation. является силой гравитации. Then the cycle Затем of круг all the five всех elements 5 is элементов, bound together. связанных вместе. All the Все five 5 elements элементов have to go должны идти в круговой связке. in a cycle Таким образом, in such a way that nothing is чтобы ничего wasted, не было впустую, nothing is ничего не spoiled, было испорчено. everything Все было is organized. организовано. But the cycle Но этот is круг broken only by разрушается awakening только of the пробуждением кундалини. Because you Потому enter что вы into вступаете the highest of в highest, высочайшее из высочайших, which is the которое cosmic является consciousness, космическим сознанием, which you know и how to которое вы regulate сами yourself. знаете, как регулировать. That Это cosmic космическое consciousness сознание, is the Param это Шри Tattva, Парам is Татва, the principle это of all the принцип principles. всех принципов, Controls all контролирующий the все принципы. principles. So it Поэтому оно controls контролирует also также и principles принципы of all these всех five этих elements. 5 элементов. It controls Оно the контролирует Шримана Шакти. It Оно controls the контролирует evolution эволюцию and gives you и the дает вам power силу to evolve. развивать других. So this Итак, great Brahma это великая Shakti Шри Брахма Шакти is at your lotus у feet. ваших лотосных стоп. Perhaps Возможно, Sahaja-yogis do not сахаджа-йоги не realize сознают, what they have чего achieved. они достигли. The only Я бы difference сказала, between что единственная разница a Adi Guru между Шри Ади-гуру and a Guru, и гуру, Sadguru, Садгуру, is this that the заключается Adi в том, что Шри Ади-гуру knows знает, that he что он is является the controlling контролирующей силой. power. He knows Он знает, he is что with он в absolute абсолютном oneness единстве with the Brahma Tattva. со Шри Брахма Татвой, с космическим.
the authority with which авторитетность, he с которой talks, он говорит, the полная complete уверенность, confidence with с which которой he он говорит says. различные вещи, There's no doubt in подтверждают, his что в mind. его уме нет сомнений. In any В one of любом his из своих teachings, наставлений he'll say, он скажет: I verily «Истинно say to говорю you вам, that верьте, confidence что я that I am with един со Шри Брахма Татвой, the Brahma Tattva. That I am the Brahma. что я есть Брахма, And that I am и что я controlling all that контролирую tattva. всю эту татву». Makes him a prophet. Это делает его пророком, Because whatever потому he что все, says, что он говорит и prophesizes, предсказывает, is the truth. есть истина. Whatever he Что бы says он ни about the сказал о past прошлом, is the truth. это истина. And he knows. И он знает это. He has no Он не doubt. сомневается. The authority Авторитетность, with which Moses с talked, которой говорил Шри Моисей, authority with авторитетность, which Socrates с которой talked, говорил Шри Сократ, authority with авторитетность, which с которой Lao Tse говорил Шри talked, Лао Цзы, all these все эти great великие attitudes, первозданные учителя, from начиная Adinath со Шри Адинатха to и Sainath, заканчивая Шри Сайнатхом, they didn't не say, говорили: "If you do если вы this way, сделаете will так, be будет good, хорошо, or that или way так will будет be хорошо. good." No, Нет, this is what it это is, вот you так-то. better do it. Лучше так и делай. This is what it is. Вот что это такое. But in modern Но в times, наше время those gurus те may гуру not не work могли out. быть успешными. That's why a Вот mother почему had to должна come. была прийти мать, First to чтобы give you сначала realization. дать вам реализацию. Because these gurus Потому что did те not гуру realize не another сознавали point, еще один that момент, their disciples что их ученики not understand совсем их them не at all. понимают. Whatever they Что are бы они ни doing, they are делали, doing они out of делают awe. это из благоговейного страха. But awe Но doesn't страх have не несет за собой understanding. понимания. Or Или, even возможно, такое, earlier ones что у may ранних have учеников оно было. had. The Но generation поколение, that came которое afterwards пришло did not впоследствии, have. уже нет. So they Итак, turned the gurus они into a превратили facade, в фасад гуру and the whole building и they все owned здание, которое у as них their было, own, как свое собственное, creating all создавая kinds of всевозможные problems, проблемы, killing the убивая universality всеобщность and the и коллективность, Because потому что Brahma Шри Tattva Брахма is Татва the power — это сила of the collective. коллективности. Is in every, Она во всем, in the atom, в атоме, in the molecule, в молекуле, in the human в heart. человеческом сердце. Everywhere Она it is отражается reflected, повсюду, depending в on the зависимости от reflector. отражателя. And it controls И она контролирует. this У understanding учителей they had. это понимание было, But the human но понимание understanding, людей perhaps they did у них, not возможно, have. не было. That if Что you если today ты им tell что-то them сегодня something, they говоришь, might listen и они, to it, возможно, даже but слушают tomorrow тебя, they will то forget. завтра они это So забудут. it was Таким necessary образом, that you необходимо also было, given чтобы все вы realization. получили реализацию. А Otherwise, иначе без also without реализации также realization, какой был бы what's the смысл? use? What's the use of Какой talking to смысл people говорить о цветах людям, about the colours, those who don't которые have не eyes? имеют глаз? So Поэтому realization необходимо has to- было дать реализацию. But it should Но в not этом не be done должно было быть никакой разницы. with diffidence.
When a Когда гуру does not не feel чувствует vibrations вибрации properly, надлежащим образом, he becomes он diffident становится неуверенным about giving в даче realization. реализации. But even Но when даже he когда он feels четко их it чувствует, clearly, he will он не станет not say things авторитетно with о authority. чем-то заявлять. Authority by any Авторитетность chance ни в does коем not mean случае не aggressiveness. означает агрессивность. Authority Авторитетность is because you have Это it, когда вы that's why обладаете you этим, express it. и поэтому Like проявляете this ее. light is now Как, например, shining on этот my луч face. света, падающий мне на лицо. It is shining, it's not Он aggressive. светит, он не агрессивный. Because that's the quality Потому it что has это got, качество, that it has которым он to shine, обладает. it Он shines. должен светить, поэтому он и светит. In the same Точно way, так a же и guru гуру shines светится before the disciple. перед учениками. It's very easy to Это так understand легко this word понять, shine. слово «светиться». When you Когда у have вас something есть dirty, что-то грязное, it doesn't shine. то оно не светится. Even the gold, Даже золото, which is always которое всегда shining, светится, is not tarnished. не может не тускнеть. If you put Если it вы under опустите его в грязь, the mud, it won't оно не shine. будет светиться. So you have И to тогда wash вы it должны вымыть его, clean it, почистить and rub it и nicely хорошенько потереть, so that it shines. чтобы оно засветилось. But in Но Guru в Шри Tattva, Гуру Татве it is вы должны начать from the с basics. самых основ. Before До the того, gold как золото came into приняло its own присущий ему state вид of gold, золота, it was оно было mixed смешано with so many со other многими things. другими веществами. So it Поэтому had to его be надо было heated up, нагреть, melted расплавить, away, sieved пропустить out, через фильтр. and so Через many множество processes that операций had to ему go нужно through. было пройти, прежде чем оно стало золотом. So when you Поэтому, become когда вы Sahaja становитесь yogi, сахаджа-йогами, you have вы to должны go gold. стать золотом. Now the second Теперь job вторая is to задача keep this – это gold. поддерживать свечение золота. And И third третьим would be будет to get стать a part, частичкой the короны crown of your mother, вашей матери, so that чтобы you вы can уже never be никогда не tarnished. тускнели. Into these three Необходимо stages пройти one has эти 3 стадии. First of all, Прежде всего, to judge yourself, оценивайте себя. to be a Чтобы guru, быть you гуру, have to вы have должны обладать a gravity своей of собственной your own, гравитацией, which is not которая bound не связана by the с гравитацией gravity Матери of the Земли. That's the minimum Это of самое минимальное. which И это не does not означает, you wear что внешне outside the kasha, вы носите кашая, the dress, одежду, that говорящую, suggests что that вы you are a саньяси. But from Но вы inside, должны быть you саньяси should be изнутри. a sannyasi. Now a sannyasi, Саньяси, who is который inside a является sannyasi, саньяси изнутри, will have a будет, big возможно, bank находиться в balance мощном with балансе, it, but will know но ничего не nothing будет about знать it. об этом. Will be very Он будет indifferent очень равнодушным and и any будет day стремиться willing расстаться to с part этим. A Саньяси sannyasi должен быть has to be a person человеком, above lust. который выше похоти. Should not know Он what не is должен lust. знать, что такое похоть. What is this И что такое attraction это of притяжение lust? похоти. That Он может достичь этого
through his Kundalini через свою кундалини and Muladhara, и Муладару. he can achieve it. Because Потому now что you have a сейчас у вас capacity есть to способность rise подняться above выше the gravity. гравитации. You have got Сейчас that у вас power есть now сила, to rise чтобы подняться выше above this lust. этой проблемы похоти. Вишваматаджи. Положим правую руку на левое сердце и скажем 3 раза. Мать богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Вишваматаджи. Сделаем несколько банданов. Первый. Мир, любовь, справедливость, безопасность всем людям на планете Земля. Вишваматаджи. Достаточно. Следующий бандан. Распространение сахаджа-йоги на планете Земля. Приход новичков в сахаджа-йогу. Вишваматаджи. Вишваматаджи. И еще один бандан. Распространение сахаджа-йоги через вебинары, работа ашрамов, фестивали сахаджа-йоги. Вишваматаджи. Достаточно. Сведем ладони, произнесем Ом. Поднимем кундалини, выровняем поле. Вишваматаджи. Будем прощаться. До новых встреч, братья и сестры, на берегах Они. ॐ श्री सत्त्वा नमः। ॐ श्री सत्त्वा भृताङ्गता नमः। ॐ श्री कमलालय नमः। ॐ श्री हिरण्यगर्भा नमः। ॐ श्री बोधा समाश्रय नमः। ॐ श्री नाभावना नमः। ॐ श्री देहा शून्या नमः। ॐ श्री परमार्था दृश नमः।
ॐ श्री यन्त्रविदा नमः। ॐ श्री धराधार नमः। ॐ श्री सनातन नमः। ॐ श्री चित्कीर्ति भूषण नमः। ॐ श्री चन्द्र सूर्याग्निलोचना नमः। ॐ श्री अन्तःपूर्णा नमः। ॐ श्री बहिर्पूर्णा नमः। ॐ श्री पूर्णात्मा नमः। ॐ श्री खगर्भा नमः। ॐ श्री अमरार्चिता नमः। ॐ श्री गम्भीरा नमः। ॐ श्री दयावान् नमः। ॐ श्री सत्यविज्ञान भास्कर नमः। ॐ श्री सदाशिव नमः। ॐ श्री श्रेयस्कर नमः। ॐ ज्ञानखण्डक नमः। ॐ श्री धृत नमः। ॐ दम्भदर्पमदापः नमः। ॐ गुणान्तक नमः। ॐ ज्वरनाशक नमः। ॐ भेदवैतन्दखण्डक नमः। ॐ श्री निर्वासना नमः। ॐ श्री निरीह नमः। ॐ श्री निरहङ्कार नमः। ॐ शोकदुःखहरा नमः। ॐ श्री निराक्षीर निरुपाधिक नमः। ॐ श्री अनन्तविक्रम नमः। ॐ भेदान्तक नमः। ॐ श्री मुनि नमः। ॐ श्री महायोगी नमः। ॐ श्री योगाभ्यास प्रकाशक नमः। ॐ योगदर्पनाशक नमः। ॐ श्री नित्यमुक्त नमः। ॐ श्री योग नमः। ॐ श्री स्थानदा नमः। ॐ श्री महानुभव भावित नमः। ॐ श्री कामजित नमः। ॐ श्री शुचिर्भूत नमः। ॐ श्री त्यागकारण त्यागात्मा नमः। ॐ श्री मनोबुद्धि विहीनात्मा नमः। ॐ श्री मानात्मा नमः। ॐ श्री चेतना विगता नमः। ॐ श्री अक्षर मुक्त नमः। ॐ श्री पराक्रम नमः। ॐ श्री त्यागार्थ संपन्न नमः। ॐ श्री त्याग विग्रह नमः। ॐ श्री त्याग कारण नमः। ॐ श्री प्रत्याहार नियोजक नमः।
ॐ श्री प्रत्यक्षावर्त नमः। ॐ श्रीं देवानां परमागते नमः। ॐ श्रीं महादेव नमः। ॐ श्रीं भुवनान्तक नमः। ॐ पापनाशक नमः। ॐ श्रीं अवधूत नमः। ॐ मदापह नमः। ॐ श्रीं मायामुक्त नमः। ॐ श्रीं चिदुत्तम नमः। ॐ श्रीं क्षेत्रज्ञ नमः। ॐ श्रीं क्षेत्रग नमः। ॐ श्रीं क्षेत्र नमः। ॐ संसारतमोनाशक नमः। ॐ श्रीं शङ्कामुक्त समाधिमान् नमः। ॐ श्रीं पाल नमः। ॐ श्रीं नित्यशुद्ध नमः। ॐ श्रीं बाल नमः। ॐ श्रीं ब्रह्मचारी नमः। ॐ श्रीं हृदयस्था नमः। ॐ श्रीं प्रवर्तना नमः। ॐ संकल्पधोकादलना नमः। ॐ श्रीं जीव संजीवना नमः। ॐ श्रीं लयातीत नमः। ॐ श्रीं लयस्यान्त नमः। ॐ श्रीं प्रमुख नमः। ॐ श्रीं नन्द नमः। ॐ श्रीं निराभास नमः। ॐ श्रीं निरञ्जन नमः। ॐ श्रीं श्रद्धार्थी नमः। ॐ श्रीं गोसाक्षी नमः। ॐ श्रीं आदिनाथ नमः। ॐ श्रीं विशुद्धोत्तम गौरव नमः। ॐ श्रीं निराहारी नमः। ॐ श्रीं नित्याबोध नमः। ॐ श्रीं पुराणप्रभो नमः। ॐ श्रीं सत्त्वभृत नमः। ॐ श्रीं भूतशङ्कर नमः। ॐ श्रीं हंस साक्षी नमः। ॐ श्रीं सत्त्वविद नमः। ॐ श्रीं विद्यावान् नमः। ॐ श्रीं आत्मानुभव सम्पन्न नमः। ॐ श्रीं विशालाक्ष नमः। ॐ श्रीं धर्मवर्धन नमः। ॐ श्रीं मुक्ता नमः। ॐ श्रीं भोग्य नमः। ॐ श्रीं भुगर्थ सम्पन्ना नमः। ॐ श्रीं भोगज्ञान प्रकाशन नमः। ॐ श्रीं सहज नमः। ॐ श्रीं दीप्ता नमः।
ॐ श्री निर्वाणा नमः। ॐ श्री तत्त्वात्मा ज्ञानसागर नमः। ॐ श्री परमानंद सागर नमः। साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो